Qu'est-ce que tu peux nous raconter de plein d'emplois, de les cours que tu as fait? J'ai fait les cours en cuisine, dans la restauration. Et les cours ont duré un mois de cours, un mois de pratique. Et ça s'est bien passé. Est-ce que tu as eu des expériences positives? Oui, j'ai eu des expériences positives parce que j'ai appris les repas espagnols et c'est un acquis pour moi parce que je vis en Espagne. Et il faut épouser la culture de l'Espagne, du pays que tu vis là-bas. Bon, j'ai été très contente de savoir cuisiner les repas espagnols parce que présentement, c'est la majorité des repas que je mange à la maison et ça me fait vraiment plaisir. Ну вот то, что есть эта программа, это просто перфекто, это прекрасно, потому что когда ты приезжаешь из другой страны, особенно когда там идет война, и ты эмоционально нестабильный, ты не знаешь, как тебе вообще дальше жить, ну, как строить свою жизнь. В первую очередь для таких людей важно, чтобы их приняли, чтобы их услышали, дали им ощущение такого стабильности и спокойствия. Вот на какое-то время, чтобы вот просто понять, что все вокруг нормально, все хорошо. И вот как раз вот программа Крос-Рохи, она просто идеальна в этом отношении. Когда я приехала сюда, вот первых 3 недели, ну, меня просто окружили вот этим всем. Теплотой, спокойствием, пониманием, никаких требований, никаких задач, просто адаптируйся, вот просто смотри, как мы разговариваем, tranquila paciencia, poco a poco, это просто, это девизы моей жизни до сих пор. И вот эта программа, она уникальна, и я всегда говорю социальным работникам, например, Ракель у меня социальный работник, другим девочкам, потому что независимо от того, кто у тебя социальный работник, они все как огромная семья поддерживают. Вот Танюша, психолог, это просто... Она всегда выслушивает, как ты себя чувствуешь, где-то там увидит в глазах какие-то слезки сразу, ну давай ко мне. То есть это, ну, это огромная поддержка, просто огроменная поддержка. И то, что она рассчитана, вот эта программа, что постепенно ты входишь, вливаешься в новое общество, к новым людям, в новую культуру. Ты не сравниваешь, где хорошо, где плохо. Нет, ты просто принимаешь новое как есть. Но так как я в Украине работала преподавателем музыки, вела вокал, музыкальную литературу, фортепиано, то здесь как бы я сейчас понимаю, что у меня еще маленький запас слов, и как бы я в школе не могу работать. Пока еще Беатрис мне предложила, например, курсы по эстетике, которые вот мы сейчас будем проходить. И Беатрис мне тоже помогает сделать homологацию диплома. Это я закончила институт в этом году, и мне нужно его просто перевести, и она будет мне с этим помогать. Я все-таки хочу выучить испанский язык до уровня, наверное, C1, потому что мне этот уровень нужен для того, чтобы я работала в школе, вернулась в свою профессию, занималась с малышами, с взрослыми детками. Ну, мне нужно это сделать просто, и тогда мне будет все хорошо. Le cours que moi j'ai fait, j'ai eu un peu d'expérience parce que j'ai fait cours de cuisine, cours de couture et je sais faire maintenant Papa Hota qui est possible de Moncia. Et en tout cas, j'ai eu beaucoup d'expérience. Et maintenant que je parle un peu d'espagnol, si je n'avais pas fait le cours, je n'allais pas comprendre ça. Je suis vraiment contente de vous. Moi, je voulais être une cuisinière d'ici et présenter la nourriture de chez nous et inviter mes frères africains, mes soeurs africains et plus les étrangers d'ici et plus les Espagnols aussi. Et le premier sera les gens de Croix-Rouge. Après, je veux qu'ils connaissent notre nourriture et goûtent nourriture d'autres pays
qui n'est pas d'origine d'Espagne et qui savent que ce que je vais faire en fait. Et comment le goût est, c'est ça. ساعدوني وعرضوا علي كذا قرص واخترت القرص الكوسينا. أولاً كان صعب شوية وبعدها تأقلمت وتعودت، وآخر شيء كانت البراكتيكا أخذت كتير عليهم وتعودت عليها وكان تمام وعجبني، وإن شاء الله بأشتغل. خلصنا انتهينا من القرص الطبخ وإن شاء الله بأشتغل. أشوف حالي في المستقبل إن شاء الله أشوف أكون متعلمة اللغة، أكون أنا وأولادي وزوجي مستقرين في بيت، وأكون بأشتغل ومتعلمين الأولاد، وبتمنى تكون عائلتي اللي في غزة معي هنا في أسبانيا. Mon rêve pour le futur, c'est d'être bien en Espagne, de m'intégrer totalement et d'être utile dans la société et d'apporter aussi ma petite pierre à l'édifice. Et c'est tout. Моя мечта дальше работать над собой, быть хорошим человеком, разговаривать хорошо на испанском. И на самом деле не просто разговаривать языком, а сердцем с испанцами, чтобы они меня понимали, и я их понимала, и могла для этой страны, для этих людей быть полезной и ощущать от этого радость и счастье. Моя мечта здесь найти хорошую работу, чтобы я здесь уже адаптировалась, жила и хотя бы вернуться на время домой в Украину. Mon rêve, c'est être pour faire la cuisine et m'en sortir, puisque Croix-Rouge j'ai fait beaucoup et je voulais prendre soin de moi maintenant. Et donc, tu aimerais ouvrir un restaurant Oui. de la nourriture de la Côte d'Ivoire? Bien sûr. Et à checker, il y aura ça, chef. Et je vais faire un peu de jus de gingembre, jus de bissap. Et en tout cas, pour le moment, c'est ce que je vais faire. Et je peux dire qu'à la facilité. نتمنى كل الناس أن تعيش بأمان. Главное не забывать, что все люди хотят, чтобы быть понятыми и принятыми. Rappelle-toi que tout le monde veut se sentir en sécurité et accueilli. N'oubliez pas que tout le monde veut se sentir en sécurité et accueilli. Recuerda que todas las personas queremos sentirnos seguros y acogidas. Я хочу передать то, чтобы не боялись, ехали в безопасные места, как мы приехали в Испанию. Выучить язык, найти друзей здесь тоже можно, но в безопасности.